Привет, а вот и он, второй влог в эту прекрасную холодную погоду Когда пробирает до костей и стоит часть в каких-то ангарах Ну, в принципе, нам не привыкать И это второй влог на канале Na'Vi из Что будет сегодня, Антонина? Зом, Расскажи, пожалуйста светит, снежок лежит, мы замерзли, ждем ребят Cloud9 уже приехали на студию, а наши что-то задерживаются Ну, впрочем, как обычно Сегодня у нас игра против клаудов Первая игра в рамках вообще в принципе основной стадии, групповой стадии Intel Extreme Masters 2023 -го года. Поэтому дело ответственное. Надеемся выиграем. Последний раз мы встречались с Клауднами, с Cloud Nami, э, в нореома в ноябре. До этого, кстати, не играли с ними целый год. Что они нас успешно одолели со счетом 16-14. Называли вот ли я вот... это успехом, не знаю. А Это не наши ребята. Это наши, тут? наверное. Нет, Нет, это не Это наши. не наши ребята. Ну, это не помогали. наши ребята. В общем, пойдемте, посмотрим. Наверное, зайдем вовнутрь, чтобы тут не замерзнуть нафиг. И не заболеть. И будем ждать, ребят. Капелаты, карамельные, капелаты, карамельная, Кохелата, карамельная. Нету такого. Могу а, такой же кафелаты, взять, как чай. тебе. Оно примерно как чай карамель макиата. Сарбан? Да. Чем масала есть? Что? Помнишь, ты не индийский? Ты пил его. Да? Чай да. телаты? есть. Чай. Чай Чай тилата. Матча грин телаты есть. Матча грин тоже вкусный, если ты А такое. Она куда не вкусная была. Ну, тут, может быть, терка. Тут как повезет, мне кажется. Да. Ну, вот, тогда чай тилата. В Америке жесткий. А там нет чай тилата? Должен быть точно. Чай тилата это вообще Есть. Вкусный. Давай. Ты вместо, типа, средний. Да, Большой. Да, очень вкусный. Стойте, я же Андрей вчера начал, да. по-другому да. Вот да. да, короче, Андрей, ты садишься туда, Калия. Валера, иди сюда, наверное. Валера сюда садится. А? а это Покажи, хорошо. им надо SSD поменять. Мы сидеть и you fucking with <laughs> uh, me? yeah, <I> <связать> вы так поменялись? Я никогда с этой стороны не сидел. <связать> я <связать> я <связать> вернулся ко мне с другой стороны. Я да. просто... Как это так вышло? <связать> я <связать> просто <связать> прихожу, там Андрей сидит. Спасибо тебе, вызов. Спасибо. А. а я, кстати, забыл про... Где а сами? <связать> мы <связать> решили, что по картам нам так будет удобно. А кто сейчас это? Беги, два, и мы в одно время. Ты теперь сидишь между Денисом и Сашей. Еще ближе к Саше. В одно время? Я с вами буду ругаться. Так мы с Сашей сидели, я помню, когда я только пришел, я с Сашей много сидел на кемпах. Ну, короче. Вернулись, так скажем, к истокам. Так, мы уже в игровой зоне, или я нашла. James Banks. <laughs> oh, well, Here we are. Is. Hello. We I love it. Yeah. How are you doing? I'm doing very good, thank you. I'm ready to watch our boys hopefully win again against Cloud Nine. What do you think we we are going to see in the um, first game? What we got to do? From Oz, give, give me. A we love game. shaky starts, which I don't enjoy, and it doesn't help my heart. But I feel like Cloud Nine, won even though they came from playing.

Получилось красивее Я так понимаю, плей стадия также проходила здесь а, Значит, что мы видим? Мы видим длинный подиум посредине а, Который, в общем-то, служит а, Преградой между игроками Между командами Допустим, а, две команды, которые играют друг против друга И сидят друг против друга Вот мы, вот Cloud9 а, Расстояние достаточно большое Услышать что-то особенно в подавляющих наушниках невозможно Поэтому прикольно Но Ты даже можешь посмотреть в глаза своему врагу После какого-то клатча И, ну, не знаю Прикольно. Интересно. Это выглядит хорошо на картинке, это выглядит классно сейчас. Поэтому я ничего не имею против. Что мы еще видим? Вокруг мы видим портреты игроков. Маркел, кстати, м -м, прямо сейчас слева от нас 2011. Натус Винсер. Дальше Паша, Олаф Мейстер, тут был Саша, где-то Африкс, вот Электроник, Денис наш. Кто-то еще. Очень много портретов разных звезд, Counter-Strike, Старингс даже есть. Там еще вроде Эдвард говорили. В общем, выглядит это действительно как... Hall of Heroes, они, кажется, так это называют. Вся катавица увешена портретами игроков, увешена рекламой девайсов и всем, что может привлечь геймеров. Поэтому действительно город живет Intel Extreme Masters в этот период. Мне с ними так и рассказывали. Посредине этого подиума мы видим кубок. Кубок красивый. Мне всегда нравился кубок Intel Extreme Masters, потому что он выглядит как классический, чемпионский, массивный, тяжелый, классный. Хочется его снова. Вот. Но мне очень нравится эта зона. Красиво, необычно. Лучше, чем просто эти черные шторы, которые обычно висят. И, ну, так чувствуешь уже на этой стадии, чувствуешь турнирный дух. Скоро начнется игра. Пойдемте посмотрим, что делают ребята. 9. Сегодня у нас Ancient Inferno... Что? Overpass. Yeah, да? В таком порядке? Да. Yeah. последний наш матч был на Мираже год назад, не год назад, в Рио, в Рио, на Мираже, Best 1, 16-14 Расскажи, игра да чего ждать от Cloud9 сегодня и как тебе ответа? Ну, с того момента у нас поменялся состав, и у них поменялся состав, поэтому... Непонятно, что будет, тем более они взяли Эншин, который они еще не показывали в новом составе, поэтому непонятно, что, чего от них ожидать. Надеюсь, что у нас получится не разочаровать самих себя в первую очередь. Угу. Только что говорили с Бэнксом, он тоже обратил внимание на то, что Инферно укладная не самая уверенная карта в последнее время. А, ты что скажешь? что нам ожидать от них на, на вашем выборе? Ну, по-моему, они сами взяли Инферно, но у них не получилось показать достойную игру, и я думаю, что они могут что-то поменять и показать достойную игру сегодня. Угу. А как тебе вообще их замена и картинка игры сейчас? Не знаю, пока непонятно. Было пару матчей, я думаю, что это не показатель. Ну, то есть получается, что и мы в таком состоянии еще, становления, и да. они тоже, да? да? И вот от чего зависит, кто победит в таком, когда, когда команда находится в, таком, в такой игровой форме. Я думаю, тот, кто будет принимать более правильное решение, тот и выиграет. То есть от капитана? Да нет, от игроков, от индивидуальных действий игроков, я думаю. Ну все правильно, все правильно. Смотрите на этих работников года. Пока наши ребята настраиваются. Смотри, как я ой, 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 ой. Ну, игроков же сейчас нельзя трогать и мешать, правильно, Амира? Поэтому. А я только что трогала. У нас нету. Не, не за то. Кто выигрывает? У нас ничья, мы любители. Пока что ничья, но сейчас мы начнем. Леха разменяется. Сейчас двоечку. Оп-оп-оп. Ну, вообще так скажу, Амиран силен. Ну и Лёха не промах. У Амирана такая экипировка. Может, если ты курточку снял, у тебя движения были раскованнее. Понятно. Ой-ой-ой, ты что, Дюнь? Ну ты даешь. А? Спима. О, Лень, вот это было красиво. Чтобы мы были готовы к тому, что могут быть какие-то нестандартные ситуации, да? Для этого нужно быть в фокусе всем и коммуницировать. Любую нестандартную ситуацию мы решаем через коммуникацию, правильно? По макро Конечно. особенно. Все, давайте. Давайте. Говорим, слушаем и слышим. Давайте. Разумно бежать! Или кон? Нет, справа закрылся. я, я смог. Я понимал. стоял. Ты займешь? Давай я займу. Смог, а есть еще. Прикопан? При я сейчас. Парни, никого больше не было. Они или в коне, или ушли в зиг? Аккуратно. Бомбу убили. Живи, да? Время. Я не мог, нет. Не не успел. Был, не успел, не успел. Точно я точно не, не успел, точно не успел. Вот сейчас только вот начал. Найс, хорошо. Тима. Аккуратно Шу, мясо, аккуратно мясо. Они не вернутся. Не, не, вернусь, не мог Мясо, мясо в ракет. Парни, зи, как раз, ты можешь, ты где? Я подожму, слышишь? Давай. Смог банан рассеять, сейчас может банан зафейтить. Он не будет зафейтить. Вот уже не может быть? Нет. Ну, вот Валера. Да могу. Не могу. Иду, Это короче, банан. Слышишь, проверяй? Ник, какой Подожми, братан, подожми. Да-да, я иду. И, я так. живу. Есть флешка? Еще да, бронул. Даю флешку, да. даю флешку. Да. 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 Да Фиолетовый, смотри на себя мясо. Не, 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 на контакт пойду. Что делать? Я, я с первый пойду. Нет. На себя давай мясо. Нику, нет, ну, я первый нормально. Мой шесть. Занимает меньше. Далее. Давай, ткань, я дал дым. Еще пять. Да, давай, давай, лев. давай, давай. Пикал, пикал, пикал. Шел, чел. Давай. Ты полился с начальником? Я, возьму бус, слышите, и банан вам. Я один на, пацаны, на тот поближе. А ты молишь. Ты смог их Да. Можешь мейн? Возьми мейн. Мейн возьми. Хорошо слышно. Дети отпустили парня, аккуратно банан еще. Зуб, я солил вас. Нет. Давай, давай, давай. Я банан пойду пикну. Давай, давай. я стою перед Восемь, авик. Уже... Я ушел. Не а, вижу банан, я не вижу ходи, да. Это, Это он не будет мутиться. Будет флешка от мейна? Нет, да? от меня.

ты видел, ты говорил, или а мне пятерку дай, я вообще все жестко делаю. Я, должен что не он меня не видел. Он, тебя ждет, но не видел. Он тебя ждет, но не видел. Можно бы Я вообще попробую попить. А мог уже, да? Да. Тихо. АП убил. Он цегл сна. И задний. Один Сейчас всю скрипт. Я иду к вам, Я иду к прошел, брат. Гол мясо, гол мясо все на контакт, парни. Будем под флешку выходить. <звы> и резко давить. Я могу флешку дать. А. Молик, двойка обнуляет. Моли. Не я стал, стал, убил я. Задний. я на ника. Три в пять. Я красный. Двойка, двойка, горит, двойка, двойка, горит не Найс! Не Четыре, два, четыре, звук. Я флешка Сколько? Два, один. Nice. — Найс! Nice. — Хорошащий, молодец! Хороша. — Умничка. — Умничка. — Дэнни, красавчик. — Дэнни, красивый. — А? — Красивый. — Мы находимся в Players' Lounge и ESL славится тем, что делают одни из самых комфортных Players' Lounge'ов из всех турнирных операторов. Здесь находятся игровые автоматы, здесь находятся теннисные столы, здесь находятся футбольные столы. Кстати, это один из самых больших футбольных столов, которые я когда-либо видел. Я никогда не видел такое количество э, игроков на поле. Здесь находится хоккей, а также зоны, специально разделены для команд, где находятся плазмы, диваны, где можно посмотреть свою игру или поиграть в PlayStation. Также мне очень понравились автоматы, я не помню, как называются эти автоматы, это пинболы вроде бы, особенно вот этот Siren Maiden, очень крутой автомат, я здесь заработал 38 миллионов очков, а также эмуляторы дрифта. Сейчас вместе с вами прокатимся, это очень крутая штука, любители дрифтовать любители скоростей, наверное, оценят. Один из самых крутых тренажеров эмуляторов выглядит очень достойно и очень реалистично, я вам так скажу. Я когда ехал со Львова, попал в аварию по дороге в Варшаву. Так меня не так трясло, как сейчас на этом тренажере. Ну давайте один кругаль попробуем дать. Есть, едем, едем. Немножко подсбросили. Рулирование. Педалирование и все. А ситуация возникает, и нужно резко включить организм на ну, отработку. Да, там резко. Раз объехал, два объехал, раз. Ладно, обсудим. У. Я выиграл. Саня, остановись. На данный момент у нас вторая карта, Инферно, счет 4-3. Мы играем за атаку, и в это время я хочу поинтересоваться у Ами. Что ты вообще думаешь про Непла, НПЛ -а нашего? А, самое интересное, что плаза забанили, потому что никнейм плаза забанили, потому что Ниппл на английском — это перевод здесь. Мы можем это Так наоборот, nice. его не называют так, Сосок. <coughs> НПЛ Я не называют. Не сосок". Я знаю. Тут возникнет слово. А, слово Сосок можно говорить? Да. Непла называют НПЛ, потому что Ниппл — это Сосок. Он сам все рассказал. Да. Вот такая вот движуха. Я хотел узнать у Ами. Расскажи вообще про Ancient и расскажи про Непла вообще. Ну, что тебе рассказать про Ancient? Ancient, ну, хорошо у нас получилось. Мы взяли ключевые раунды, при том, что, мне кажется, счет был, должен был быть намного увереннее в нашу сторону. Отдали несколько глупых раундов в большинстве. В общем, ну, неплохо получился. Мы его тренировали последние дни. Uh, поэтому, ну и плюс-минус думали, что они могут взять Ancient, поэтому, uh, честно, достаточно спокойная игра, даже не учитывая, что у нас 13 получилось. Учитывая, что все аналитики без исключения ставили на победу клоудов, конечно, мы еще не закончили бо 3 но на первой карте мы забираем победу. Что ты скажешь вообще про Непла? Uh, ну, он воспитанник Академии, uh, как... Все знают, да, мы уже 4 года не делаем 3 трансфера, и мы верим в свою молодежь. Что, тут стандартная ситуация на самом деле. Надо а, сыграться. Конечно, надо сыграться. Просто возьмите, там, пример молодых игроков, которые попадали в Тир-1 команды, да, там, Валера, Монаси, да, то есть это... Им понадобилось время, полгодика надо. У нас просто быстрая перестройка, и... Хотелось бы его медленнее чуть добавлять, да, вот Андрей в интервью говорил, что мы еще думали с Мит, с э, Витей часть э, турниров отыграть, но получилось так, как бы. Поэтому на него тоже большая нагрузка, но ему надо время, я знаю. А, он... вообще дефолтное время да. это полгода, посмотри, что делает может. Ниппл. Да, может, все зависит, Хороший. все зависит и от игрока, от, понимаешь, Нави тоже как бы тут э, со своими деталями команда, да, не, не просто стать одним из основных игроков в таком составе, когда там Саша, Денис, Валера, все как бы крутые. Ему надо время. А сколько времени покажет время. Я понял. Бит только что закрывает. Да, да. Я вижу. Поэтому я в нем уверен, мы в нем уверены, мы даем ему время, он будет еще играть. Поэтому О, никаких проблем нет. У нас главная цель, да, это хорошо выступить, готовиться и подготовка к Парижу, мажор. мажору. Да. Найт, 90, дайте его и... Слева убивать. Спасибо. Я не привет. все. Не Найт, красавчик. Красавчик. Да на не тормоз. надо аккуратнее. Найс, красавчик. пистик Знаешь, что я забавил у тебя? В я в Го позиции, го позиции, го позиции. Я, я пришел. Начинайте по левой идти, давайте 90 сейчас. 90. Я на флешках. Давай, Давай Дал первую. Я даю КТ Дал два КТ. Дал молик тройку. Иди, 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 иди,

semisõtt , semisõtt . üldse ma alles ei puha . Sem- , por- . Por- , sem- . asjand . Мы 3B, парни, мы 3 еще играем. Да. Тихо, под Б. Через за они. Дым на 5, да. Слышно. Мы с а? Не могу на борт Тихо, тихо. Белый, Б. бай, бай. бай. Долма, Я выкатываю смог. Живи Давай. Да. Да. Да, да. да, да, Я живу в темной, живи да. Есть флешка? Да, да, Сань, да, дай да? дай флешки! Даю! Уходи, понятно. На тройку! Я смог надо. Он, он слепой еще сильный. Да, так да и не, не Давай, Петр. Давай, Где пить пить а, что, что такое? Я Я тоже видно, было Вы посмотрите на нашего мальчика в эфире на английском языке после победы. О, мой гад, волк. Что вы хотите сказать после победы, Алексей? Хочу сказать, что были очень крутые две карты и мы практически уверенно закрыли клаудов которые сидели здесь рядышком. И могу сказать, это было очень приятно, прямо. Практически Ой. уверенно. Поздравляем, поздравляем. <смешно> <смешно> Всем плевать, ну ладно. Спасибо. А, спасибо, говорят, спасибо, все хорошо. Поздравляем, поздравляем. 2-0, господи. Вы видели, там все аналитики ставили на то, что выиграют Cloud9. Не верили в вас ouais. никто, кроме нас. X protein. Ну как, Илья, прошло после игры. Это темп, 2-0, Engine Inferno. По шлюпу. По шляпу. Да, да, да. да, Но на Engine в конце особенно было нервно. Расскажи, как тебе первая игра? Да, нормально. Ошибочки есть. Надо передать, ладно. Ошибочки есть, я передам. Ошибочки есть? Да, есть. Но, но, но в целом увереннее себя чувствуете? Лучше, чем на базе, Я думаю, мы сыграли и вообще не старались максимально коммуницировать. Было ну, приятно играть. Некоторые моменты опять ну, не получались. Но первая игра, любимая Na'Vi, поэтому... <ś breathe> ну все равно 2-0. Мы, мы привыкли, что мы нервничаем даже побольше. Валерчик, такие моменты от тебя... Да? Исторически так сложилось. такие моменты от тебя красивые были на продал скину всех. На Ну, на Ну, первый. Последний раунд первой половине Доволен своей формой Помни? Всегда можно лучше. Всегда можно лучше. нужно лучше, точнее. Всегда нужно лучше. Ты не расстроен ничем? Нет, что я должен быть расстроен, да, мы выиграли. Андрей. Це перемога проти Cloud9. 2-0. Ну поділись своїми емоціями. Чого ти очікував від цього матчу? Бо 9 колишній гамбіт, вони були нашими такими суперниками наві постійними в 21-му році. Вже говорили про це, але тим не менш. Це така сильна команда, яка завжди нам давала багато проблем. Що чого очікував ти? Я очікував важкого матчу, але він виявився легким. Ми виграли дуже багато плачів. Денис з Сашою. Вони виграли як мінімум два клачі на Інферно, два в три, два в чотири, здається. Це, це мені теж здається, дуже роль, а, роль mm -hmm. І... розіграла. Ну, я очікував, що це буде важкий там, але він виявився легким. Легше, так? Да, вони вас здивували навіть на мапфети, наскільки я розумію, вони дуже очікували еншент. Так. Там, від ним, так? Як тобі цей еншент, і як думаєш, чого вони його пікнули? Думали, що це ваша слабка сторона? Можливо, важко сказати. Не думаю, що вони хотіли здивувати, можливо, вони його тренували. Зараз помінялася трохи і сама карта, тепер те краще респа і вони можуть швидше, швидше добігати до позиції. Uh -huh. І, можливо, вони придумали якусь нову мету, яка проти нас не працювала, бо нас було трохи в іншому. Ми якраз робили все для того, щоб все, що вони придумали, мати вкладатися. Ну, думали обкатати якісь так, так і не дуже вийшло. Yeah. так? А потім вони, звичайно, поміняли гру, майже закомпечували, але ми не їх немає. Ну так, так. В половині вже було кінцю, так, нервово, але тим не менше. Ну супер, а як ти себе відчуваєш індивідуально, від гри до гри? Впевненіше чи цей прогрес ти не дуже відслідковуєш? Mm, впевненіше, звичайно. Uh -huh. Але все рівно не на 100%. На ну звісно. Так, ще треба набрати трошки досвіду, на і тоді буде легше. Я завжди беру інтерв'ю у Валери і завжди задаю йому це питання. Він завжди каже, що завжди є куди завжди є. можна краще, завжди є куди рости з першого дня в Наві і по сей день. Тож так, напевно, це правильна стратегія. Ну добре, ми збираємось. В нас завтра гра ще невідомо оскільки, і невідомо з ким, так? Чи відомо а Liquid або ечці Так. Ми ще не знаємо. Чи ту а, будуть грати проти Spirit та Face або Face, а ми проти Liquid або IHC. Що ти думаєш, хто це буде Liquid чи IHC? Ну очевидно, що це буде Liquid, але Монголи вже раз дивували, вони виграли. Кого вони виграли? Spirit? Так, вони виграли Spirit. Можливо, Ви вони зараз дивують і другий раз теж. Але ну це буде це... сенсація. Так? так, але я не ну, не думаю, що це можливо, бо, тому що Liquid дуже структурна команда і в починали прошли. Через екіндер. Але побачимо, як буде. Звісно, побачимо. Дякую, друзі, що подивилися цей влог. Ми пішли тренуру... тренуватись відпочивати цим як ми. Мене хотіли забрати водичку. Так, підписуйтесь на наш ютуб канал, залишайте коментарі і всім пока. Па-па.